Привет всем, кто онлайн! С вами Анна Дергаусова. Специальный новогодний выпуск только для тебя. За несколько часов до Нового года все самое интересное и актуальное в реальном времени. Сегодня ты увидишь. Каким он был? Итоги года в рубрике «Сверхразум». Эксперименты продолжаются. Нестандартный мастер-класс для любителей позитива. Что подарил год дружбы самым активным и креативным? Узнаем из первых уст. Завершается 2011 год. Год, на который мы возлагали немало надежд, строили планы, добивались целей и упорно шли к своей мечте. Чем запомнился и какие события принес уходящий год дружбы? Давайте вспомним, как все начиналось. Год для нас начался с разговора с президентом без галстука. Вместе мы обсудили разные актуальные вопросы. К примеру, что делать, чтобы золотой кадровый фонд не покидал республику? Или как решить проблему трудоустройства? Что нужно, чтобы создать собственный бизнес и где жить молодым семьям? Принятая в конце 2010 года республиканская целевая программа «Молодежь Бурятии» наметила следующие знаковые события. Фестиваль «Студенческая весна», конкурс «Студент года», выставка-ярмарка учебных мест для молодежи, работа школы волонтеров, финал республиканского КВН, экспедиция поискового отряда Бурятии «Рысь» Московскую область, республиканская военно-спортивная игра «Победа». Самым значимым событием этого лета стал второй Байкальский молодежный форум, который прошел под девизом «Молодая семья. Стратегический ресурс России» и собрал более 400 гостей из 10 российских регионов и 5 зарубежных стран. Второй Байкальский молодежный форум начался с экспедиции в районы Бурятии. Прибайкальский, Хоринский и Тарбагатайский на время стали площадкой для обсуждения проблем, укрепления семейных ценностей, развития малого и среднего бизнеса, стимулирование самозанятости молодых людей на селе, воспитание национальной культуры. Лето 2011 выдалось богатым на события. Не успел закончиться Байкальский форум, как в Улан-Удэ впервые прибыл поезд молодежи. Самое драгоценное, что есть у человека, это здоровье. Именно развитие здорового образа жизни стало основной целью приезда молодежного локомотива. Бурятская республика, она по волонтерскому движению на очень хорошем счету. В Бурятской республике очень много волонтеров. И мы вот просто собственными глазами хотели убедиться, посмотреть, как здесь работают волонтеры, рассказать о нашем опыте, который у нас есть. Самые активные из нас, те, кем движет романтика дорог, гор и рек, песен под гитару, вступили в ряды студенческих отрядов. Более 150 молодежных трудовых отрядов, где было задействовано свыше 3500 бойцов. Строили, возводили, садили, воспитывали, чистили и собирали не только на территории родной Бурятии, но и в разных уголках бескрайней России, где по трудовым показателям и участию в спортивно-культурных мероприятиях достойно защитили имена своих альма-матер. Так студенты Улан-Удэнского института железнодорожного транспорта стали лучшим студенческим отрядом на объектах олимпийского титула российского железнодорожного транспорта в городе Сочи. С 7 до 4 у нас рабочий день, плюс после 4 мы работали также до 8 вечера, это у нас была переработка. Но после переработки мы приезжали, и у нас были спортивные мероприятия, на которых мы также занимали первые места и по футболу, и волейболу. Ну и, соответственно, получается, все ребята работали до 4, другие отряды, а мы до 8 вечера и выигрывали первые места. Ну, как сибиряки же все-таки, как по-другому-то. Развитие патриотизма – одна из приоритетных задач современного общества. С целью привить любовь к родине и воспитанию человеческих качеств в подрастающем поколении посвящена была традиционная военно-спортивная игра «Зорница», собравшая более 300 юноармейцев. А ребята из 8-й школы стали победителями Всероссийской спартакиады школьников «Отчизны верные сыны», проводимой в Екатеринбурге. А в октябре юноармейцев и кадетов из 14 команд собрал сосновый бор на военно-патриотическом фестивале «Золотой эполет». Ребята с разных уголков Бурятии и России в возрасте от 14 до 16 лет не только демонстрировали военно-строевую подготовку, соревновались в интеллектуальных конкурсах, но и изучали историю Великой Отечественной военно-спортивной традиции. Русь! Сила! Россия! Слава! Наставникам честь! Бойцам отвагу! Вечные ценности потому и вечны, что на протяжении всей истории человека отвечают на самые важные вопросы и определяют его бытие. Бурятия давно доказала, что может воспитать и собственных Платонов, и быстрых разумом Нефтонов. Пример тому молодые ученые. В традиционном конкурсе «Лучшие молодые ученые» было отобрано 8 перспективных умов, которые в ноябре этого года отправились в Америку. Суперсовременные разработки, нанотехнологии, технические открытия, научные проекты молодых знатоков Бурятии поражают своими масштабами. Это и картофелекопатель, призванный
призваны снизить повреждаемость клубней, соответственно увеличивающий качество продукта. И эффективный, а главное доступный способ получения активированного угля, пригодного для очистки сточных вод. Это и модель пневматического костюма для увеличения силы человека, а также для инвалидов, у которых отсутствуют какие-либо части тела. Костюм может заменить их. Трудно поверить, что все это сделано не нобелевскими лауреатами и академиками РАН, а молодыми парнями и девушками, преданными российской и бурятской науке. А эти ребята давно поняли, что тратить время впустую глупо. Вместо прозябаний на улице, в кафе и барах они осваивают рынок Бурятии. А если и посещают рестораны и салоны, то, как правило, свои. Все это молодые предприниматели, те, кто не боится ответственности и предан мечте. Еще в январе президент Бурятии Вячеслав Наговицын сообщил о готовности поддерживать молодежные бизнес-проекты, уточнив, что прежде чем открывать свое дело, молодым людям необходимо приобрести опыт на всех ступенях. Приобрести опыт, изучив теорию и прослушав не одну лекцию корифеев мирового бизнеса, смогли ребята, принявшие участие в программе «Ты предприниматель». Каждый желающий перспективный мог пройти обучение абсолютно бесплатно. На сайте проекта зарегистрировались свыше 2500 молодых людей. Представлено более 130 бизнес-проектов, из которых около 40 были признаны лучшими. Были отобраны лучшие проекты, но больше всего мне нравится, что комиссия работает с четким пониманием тех проблем, которые требуют скорейшего разрешения. И казалось бы, ну вот что детские учреждения почему-то получают поддержку. Ну, потому что эта проблема есть. Общий бюджет программы, направленный на поддержку молодых предпринимателей, составил 15 миллионов рублей. Победители получили внушительную сумму на реализацию своих проектов. Каждый из них уникален. Это и производство сушеных ягод, грибов, заготовка кедрового ореха, открытие различных детских центров и даже производство горизонтальных жалюзи. Все эти и другие проекты были продемонстрированы на форуме молодых предпринимателей, где лучшие из лучших получили путевку в жизнь в виде стартового капитала до 300 тысяч рублей. Получить стартовый капитал на приобретение квартиры, строительство дома или улучшение жилищных условий могли семьи и молодые специалисты. Реализация республиканской целевой программы «Жилище» позволила построить и купить 172 молодым семьям Бурятии жилье, на что было выделено в общей сложности 62 миллиона рублей. Получить совершенно бесплатный участок под строительство имели возможность около 2500 человек. А еще мы не побоялись ответственности и сделали свой выбор. 4 декабря проявив свою электоральную активность. Ведь нам не все равно, где жить. Мы хотим, чтобы государством управлял достойный. Мы преданы мечте и любим свою страну. Модные и свободные. Мы знаем о культуре и даже субкультуре. Все чаще выбираем активный отдых и экстремальные виды спорта. С целью поднять субкультуру на новый уровень, чтобы каждый молодой человек мог добиться успеха и реализовать свои идеи, в этом году министр науки и образования Алдар Дамдинов посетил неформальную молодежь и лично окунулся в каждое движение. Мы расширили виртуальные границы и приняли участие в квест-игре «Сокровища сибирского медведя», где по-настоящему искали спрятанный купцом клад. Мы достигали цели и верили в формулу успеха. 2011 год, конечно же, для нас был очень насыщенным, очень интересным. И мы вот в 2011 году работали по новой республиканской целевой программе «Молодежь Бурятия». Мы приступили к комплексной реализации государственной политики в отношении молодежи. Молодежь, как всегда, активна прежде всего. Очень много идей, очень много креативных идей. И я думаю, совершенно правильно, когда молодежь разрабатывает свои проекты, разрабатывает свои программы, добивается их реализации. Это совершенно верно. Я только пожелаю нашей молодежи так держать, и чтобы в 2012 году, наверное, еще было больше предложений, еще было больше инициатив. Весь год мы вместе учились чему-то новому. И кем мы только ни были. Музыкантами и фотографами, танцевали, рисовали светом, осваивали восточные единоборства, приручали не только ретивого, но и железного коня, двигались в ритме латино. Ведь движение есть жизнь. И все это было традиционно за 3 минуты. В 10-й юбилейный выпуск в преддверии Нового года мы решили нарушить все правила и каноны. Что из этого вышло? Давайте посмотрим. Яркое солнце, прекрасная погода. Чем не повод для активного свежего воздуха. И сегодня сами мы приехали на каток. Где, как обычно, за 3 минуты мы научимся чему-то новому. Ну что, пойдем? Пойдем. Вырваться на время из душного офиса, собраться с друзьями и пойти на каток. Что может быть лучше? Место, где отдыхаешь душой и телом. Хотя тело вряд ли отдохнет, наоборот, будет в постоянном тонусе, что безусловно полезно для спящего зимой организма. Но чтобы катание не приносило мучительный дискомфорт, необходимо знать несколько простых правил.
Самое главное – правильно подобрать коньки. Коньки должны быть как минимум на 1 размер больше. Кроме того, чтобы ноге было комфортно в ботинке и движения не были скованными, уделите внимание шнуровке. Именно от нее будет зависеть ваше катание. Шнурки не должны быть слишком толстыми, самые лучшие нейлоновые. Не стоит затягивать их слишком туго, чтобы не нарушить кровообращение. Но нога не должна проворачиваться внутри ботинка. Пятка плотно прилегает к задней части конька. Перед выходом на лед не забудьте наточить коньки, это позволит вам мягче и быстрее скользить, делать разные вращения. А какой радиус профиля конька выбрать, или иными словами под желоб, канавку или форму банана точить лезвие подскажет мастер. Все правила соблюдены, отправляемся на каток. Новогодние праздники – это лучший повод отправиться на каток. Хорошее настроение и заряд бодрости вам обеспечены. Аня, мы целый год занимались чем-либо, нам показывали мастер-класс. А что ты можешь нам показать сегодня на нашем катке? Я? Ну, давай что-нибудь попробуем вместе. Давай, вместе с вами. Паш, смотри, ну давай попробуем самое основное. Попробуем покататься назад. Умеешь? Нет, давай попробуем. Вот так. Так как мы не на конкурсе фигурного катания, любая импровизация приветствуется. Придумывайте движения. Путем проб и ошибок непременно родится истина. Не бывает взлеты и падения. Но красота каждого падения заключается в том, что всегда есть возможность подняться. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've known Друзья, с Новым годом! snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. От 2011 года мы ждали многого. Загадывали желания, верили, влюблялись, дружили, совершали открытия. Каким он стал для каждого из нас, узнаем из первых уст. Помимо модельной деятельности работаю в театре актрисой, и этот год был для меня очень насыщен, так как наш театр открылся после реконструкции, и это совпало с тем, что мне дали роль. Этот год для меня был насыщенный, так как я победила в конкурсе «Мисс Альма-Матер 2011», где я представляла БГСХ. В этом году прошло шоу «Дивас», где принимали участие девочки наши, самые красивые девушки Бурятии. Мы дети солнечной земли, семи небесных кузнецов. Мы мантры в косы заплели во имя мудрости богов. У каждого есть сокровенное, святой тон-то нетленное, белых старцев песни тягучие и кедров корни могучие. Мы дети семистрелой масти, где юных жаворонков дом, и ветер култушный на счастье, ведь сила белой тары в нем. Все богатство края родного — это мать-праматерь земля, это голос Байкала седого, это светлая песня моя. С Новым годом! Для меня, я считаю, год был достаточно насыщенным и интересным. В начале года я участвовал во встрече президента с молодежью. Встреча была без галстуков. Мне удалось, посчастливилось в этом году в числе 17 участников из 6 стран мира пройти зарубежную стажировку в Республике Корея. Дорогие друзья, дорогие земляки, уважаемые пациенты, поздравляю всех с наступающим 2012 годом. Ну и как врач, естественно, хочу пожелать в первую очередь крепкого здоровья. Чтобы дом был полная чаша, чтобы родные и близкие только радовали. 2011 год для нас стал таким переломным моментом, то есть мы начинали буквально с небольшого хозяйства. Сейчас мы подходим, итоги этого года, что мы подходим к началу племенного хозяйства. Я думаю, что в 2012 году у нас будет побольше стада, побольше площадей, то есть территории, на которых мы можем работать. Но, в общем, этот год был для нас таким позитивным. С Новым годом, дорогие земляки!
Хочу поздравить всех жителей города Улан-Удэ и Республики Бурятия с наступающим Новым годом. Шыны Жилер! Для меня, как классного руководителя, этот год стал значим, потому что мои ребята все-таки с успехом перешли в 7 класс. Мы победили на районных соревнованиях, дружин юных пожарных, почетное 3-е место. Все мы очень были рады. Я надеюсь, что наступающий год принесет нам только позитивные эмоции, и мои ребята будут радовать только успехом в учебе. От всей души поздравляю вас с наступающим Новым годом. Хочется пожелать вам гармонии, теплоты, добра, искренности. И еще никогда, никогда ни о чем не жалейте, ни потерянных дней, ни прошедшей любви. Пусть другой гениально играет на флейте, но еще гениальнее слушали вы. Самых активных, позитивных, креативных с Новым годом! Вот и подходит к завершению наша новогодняя программа. Вместе с ней завершается и 2011 год. Без сомнения, он был богатым на события, и для нас он тоже стал знаковым. В этом году вышел в эфир первый выпуск молодежной программы онлайн. Программы о нас и для нас. Целый год мы работали вместе. В наступающем году желаю вам отличного здоровья. Это самое главное в жизни. Единственная красота, которую я знаю, это здоровье. Желаю вам счастья, и неважно, что именно будет этому причиной. Счастье как здоровье. Когда его не замечаешь, значит оно есть. Мы молоды и красивы. В этом наше преимущество, наша сила. Ведь молодость прекрасна тем, что у нее есть будущее. Желаю вам всегда быть в курсе событий, будьте оперативны и мобильны. Большое счастье видеть уже сегодня то, что мир увидит только завтра. Ребят, но все же самое лучшее счастье чувствовать себя в конце года лучше, чем в начале. С наступающим Новым годом! Помните, что все гениальное просто. Главное начать, творить, действовать и идти к своей цели. Будьте в курсе, будьте в теме, будьте онлайн. До встречи в следующем году.